В Харькове охранник застрелил мужчину с саблей. Тот пытался прорваться на местное телевидение. Зачем ему туда надо было и чем все закончилось, смотрите в сюжете Татьяны Федорковой. Неизвестный пришел к зданию областного телевидения ночью. Он разбил стекло и залез в помещение. Но пройти дальше не смог. Этот проход охранник заблокировал и вызвал милицию. А дальше все было как в кино. Милиционеры просили мужчину выйти на улицу, а когда тот не согласился, распылили ему в лицо газовый баллончик. В ответ нападающий достал саблю и стал ею размахивать. Когда он вылез на улицу, ему э, приказали сдаться. Он, опять таки, размахивая своим клинком, набросился на одного из милиционеров и начал его теснить вдоль э, стены. Э, и отступая, милиционер применил табельное оружие. От полученных ранений нападающий умер на месте. Первый пострел был по ногам, но это его тоже не запомнили. Какие-то незрозумели были у него пересувания, приседания, перескакивания, в одну час с использованием этой самой шабли. Брюхо поранение у грудной было смертельным. Тем временем в прокуратуре выяснили, что мужчина был психически нездоров. Это подтверждают записки, которые погибший хранил дома. В них он отмечал, что из здания, где расположена телекомпания, он получил некие импульсы. Их якобы посылал депутат Харьковского облсовета. Что со стороны Газпрома идут какие-то сигналы на него, какие-то видения, ну в таком духе. И по показаниям родственника мы допрашивали его родителей, ему казалось, что вот эти импульсы и сигналы направляют на него Каратуманова. Депутат с такой фамилией действительно есть, но связи между ними погибшим правоохранители не обнаружили. Между тем телефон депутата Каратуманова упорно молчит. Стена Вдоркова, Андрей Руденков, события Харьков.